Вас приветствует арт-кафе «Господин Ветер». И снова здравствуйте. А в гостях у нас замечательный человек, ну уже, наверное, можно сказать, классик, живая легенда, поэт, автор-исполнитель, прозаик Андрей Анпилов. Андрюш, здравствуй. Здравствуй, дорогой. Вот есть у нас такая вот подкупающая своей новизной традиция начинать любую нашу встречу с музыкального номера, ну или со стихотворения. Ну давай песенку. Давай. «Судьба безымянная». Есть такая травка, называется живучка ползучая. То есть она у нас на даче растет, мне сестра обратила внимание. Она сама сорняк на самом деле, но если обсадил грядку, то она ни одного сорняка внутрь не пустит. То есть как солдат стоит. Каникулы, речка, скрипучий песок, мечты, колебания. Однажды завелся на грядке цветок, не помню названия. Вот так и сама завязалась с собой судьба безымянная. Сиреневый стебель, венок голубой, метелка упрямая. Полгода мороза, земной неуют под снегом немыслимым. А он уже, смотришь, опять тут как тут, с потомством бесчисленным. Полуночный север, дремучий восток, геройство, дерзание. А всех победил неизвестный цветок, не помню названия. Ни роза, ни гордый собой георгин, ни мята пахучая. А синенький скромный такой господин, живучка ползучая. Сам бывший сорняк и гроза сорняков, игрушка превратности. Таков ли я человек, да таков по всей вероятности. Усталая осень, больная душа и сила неравная. Но жизнь все равно хороша, хороша, любая не главная. Пусть любит, не любит, берет на испуг, вновь белокою крутится. Однажды название вспомнится вдруг и снова забудется. Ты же ведь был когда-то участником такого знаменитого в свое время творческого объединения под названием «Первый круг». Да. Вот. И вот буквально несколько слов, потому что я у ребят, ну, у твоих коллег спрашиваю, и все по-разному отвечают. Вот о причинах распада и о причинах... Все, сейчас быстро говорю. Да. Значит, где-то в 1986 году началось такое движение театров, студий, вот, клуб «Поэзия». То есть такое вот телодвижение. То есть стало как бы что-то возможно, помимо Союза театральных деятелей, помимо Союза писателей и так далее. И зашевелились, в общем-то, люди, в том числе вот Юра Лорис. Сначала, значит, одно собрание провел, вообще там как бы всех бартов. Потом собрал такой театр авторской песни. Там, значит, были все, кто потом вошел в первый круг, плюс Туриянский, и Аркаша Смирнов, и этот Бачурин. Вот. И потом, значит, через полгода примерно, неважно из каких причин, не творческих, собственно говоря, мы вот 8 человек отпочковались и жили, прожили уже, значит, вот это существование. Значит, жили мы примерно как театр-студия. То есть, конечно, там мы были тарифицированными актерами там в ГУКе, Главном управлении культуры, актеры второй категории. Значит, там было штатное расписание, у нас был директор, все прочее. И администрация, бухгалтерия, все, в общем, и так далее. Значит, кто это такие? Это Александр Мирзаян, Виктор Лоферов, Владимир Бережков, Александр Смагул, Владимир Кабгер, Надежда Сосновская и я, Андрей Анпилов. Значит, Михаил Кочетков.
Михаил Кочетков, да, не назвал, конечно, Да, нет. да. Миша был один из главных, собственно, людей. То есть программы были какие? Просто сборная солянка, БЭС такой показывали, это приходите. Были тематические, значит, «Серебряный век», это как бы история страны в романсах, песнях, блатных песнях, там, ладерных, там, дворовых, там, любых. Потом сами насочиняли туда много в этом же жанре стилизации. Потом «Памяти ушедших», «Своих ушедших оживим» или «Тут облака», «Памяти Галича». И еще несколько таких вот программ. Ну и, конечно, подвое там выступали. Значит, программы эти практически все придумывал я и Кочетков Миша. В каждой компании за водкой бежит самый молодой, поэтому все это упало на наши плечи. И то есть мы как бы отвечали за вот такое вот лицо театра. Ну, театра вот этой компании. Ребята нам доверяли, собственно говоря, мы принимали любые замечания. Ну, просто кто-то должен был пахать. Ну, впахивались мы. Хотя один спектакль придумал Бережков и с Кабдером. Такой «Бог есть любовь». Небольшой был. Вот, значит, рассыпались мы когда? Примерно к 92 году, когда информационная перестройка и революция сменилась экономической. Когда тиражи журналов упали с 1 миллиона на 5000. Естественно, наша аудитория, она не смогла ходить так часто, значит, на наши концерты. Мы восьмером, да еще, значит, с администрацией, звукорежиссером и так далее, не могли выезжать, значит, в гастроли, потому что это накладные расходы были такого размера. И естественным образом просто он прекратил именно так. Дружба осталась. Мы собираемся там на юбилеи, там надо там... То есть проводите какие-то совместные мероприятия, Ну, конечно, концерты? да. Вот книжку выпустили там. И... То есть вот есть мнение, что, дескать, первый круг прекратил свое существование, потому что вот ушла вот эта диссидентская волна, и, дескать, вот они стали никому не нужны. Но я вот все время спорю, потому что у вас не был доминирующий сегмент. Значит, была гражданская песня, безусловно, которая, ну, из кого-то ее вынуть, и весь этот мир спокойно продолжает дальше жить. Да. Из Да, Бережкова, вы например, прекрасные лирики, все блестящие. Да, либо и там тут... из Мирзояна, кстати. Просто я знаю, я не буду называть имен, просто люди, которые с информационной революцией, когда все можно, когда вот это диссидентство открыто перестало иметь художественный духовный смысл, они просто перестали писать песни и отошли, потому что это ничем не было окружено. Это было как бы голое, именно вот такая. Ну, то есть, да, заниматься обличаловым, грубо говоря, тут много-то таланта не надо, да? Научился там немножко села батоники, рифмовки там, да. Потом вошли мы, конечно, в тот возраст, когда причину неустройства мира находишь в себе, а не в окружающем мире. Ну да, это уже лирика, то есть это погружение в себя идет. Да, это уже это как бы такая вещь. То есть молодежь-то бунтует, что ей достался такой мир. Сами мы прекрасны, и вот дайте нам только вот порулить, и мы устроим, как говорится, прекрасный волшебный мир. Устроят они примерно то же, что было, либо хуже. То есть лучше никогда не получится. Ну так, естественно, человеку возмущаться, но странно там 40-50 лет, как бы 60 или к 70 бунтовать, что понятно, что через сердце человека проходит трещина мира. Бога с дьяволом. Здесь, ну, конечно, да. Но, в общем, вот у кого этой ответственности хватило, такой, в общем-то, глубины задетости. Потому что ни говори, все-таки из Галича очень много останется. Потому что он говорил не системные вещи или антисистемные, а человеческие. Конечно. То есть, как вот Зощенко остался там, или Булгаков. Он задевал такие струны, которые А потом не умирают. сам художественный абрис у Галича был ого-го какой. То есть, безусловно, да. То есть там именно даже с точки зрения художественной ценности это конечно, всегда интересно. И да, ведь совершенно не важны иногда средства бывают, да, которыми мы пользуемся. Важно, что из этого получается. Ну, то есть неважно, кто берет какие, кто-то берет лироэпические средства, кто-то берет диссидентские, обличительные, но если из этого получается произведение, то здесь, как выражение-то хорошее, да, победители не судятся. Все. Ну, безусловно, да. Но товарищ Верь, взойдет она, звезда пленительная счастья, тоже диссидентство было для своего времени еще какое. Ну, конечно. Вот. Но я все равно очень жалею о том, что
как-то вот и первый круг перестал существовать, да, то есть вот эта вот волна ушла. Потому что вот как-то мы с тобой уже говорили в предыдущей передаче о том, что вот сейчас острая нехватка нормальной поэтической школы. Да? Ну, я не имею в виду вот школу, вот стены там, вот получаете диплом, вон он, Литинститут, и что? Кого он выпускает? Ужас один, да, просто. А вот именно школы вот в этом пространстве, в этом движении, в воздухе в самом. Ну, я понимаю, да, но что могу сказать? Значит, есть такая вот, она, нельзя сказать, они стихов не пишут. Это Азия и то, что вот театр актерской песни Камбуровой. Это очень часто очень хороший художественный уровень. Они просто занимаются искусством. То есть, но почти никто не пишет своих вещей. Они немножко по-другому это делают, музыкальными средствами и так далее. Но они имеют дело, безусловно, с поэтическими текстами. Но опять же, их аудитория это все старше 50 в основном. Ну, там разные, Да. конечно, есть. Ну, да, ну, вот у Лены Фроловой она пошире, там Саша, Коля поменьше, неважно. Значит, было до поры до времени так называемый второй канал. Вот. Он еще после, как бы, кончины Ландсберга существовал, я там доездил 2 раза, там были мастерские. Я мастерские вел вообще никогда не занимался и не люблю. Ну, не то, что не люблю, ну, как бы, вот, так же, как в жюри сидеть. Но все прекрасно получалось. Значит, вот Сергей Чесноков, Луферов и я. И мы понимали друг друга с полуслова. То есть я вкапывался в саму ткань произведения. Но вот Витя все время как бы общеобразный говорит, зачем вы вышли на сцену? То есть, что это такое? То есть, кто вы? Ну вот. А у Чеснокова, у него такой культурологический такая голова, он сразу выстраивал огромную такую анфиладу смыслов и перекличек там с традиционной, там совершенно неожиданно, там что-то вдруг вот белый цвет японской живописи, там вот, а вот у вас вот это вот там есть, то есть каким-то экивоком. И это было интересно, и были там интересные люди, приходили, безусловно. Вот. Но в принципе, как каждый свою роет. Ну, понятно, да. Ой, ладно, об этом можно говорить очень долго. Я думаю, что да. Я думаю, пора время. Ну, давай, вот такая вот наступила песенка. песня, да, Она время посвящена, для песен. конечно, товарищам по первому кругу. «Святые горы». Собственно, это Украина, другое государство теперь. Прозрачное сияние, безоблачный дворец. Поедем на слияние, на северский Донец. Овраги, терриконы, костер на берегу, древесные иконы и слово о полку. Там жизнь отпировала, там осень и убор, но с сердцем так совпало, что снится до сих пор тот полдень отраженный в мерцании волны, где любящие жены спокойствием полны. Там счастье в полном цвете само лежит у ног, и маленькие дети играют в свой мирок. Алисы и Наташи, два тающих следа, давно уже все наши уехали туда. Поедем по отчизне за музыкою вслед, туда, куда при жизни иной дороги нет. Там ждут меня объятия, которых нет милей, серебряные
серебряные платья надежд и тополей. Здорово. Вот ты вот сказал про 89-й год, про какую-то вот, наверное, удивительно солнечную, счастливую пору, да, в своей жизни, вот этот период, наверное, он был самый такой спокойный, ну, в плане вот этой вот не было дерганости, не было поиска там, да, концертов, денег. Ну, на переломе эпох, вот как раз вот вдруг... Да. И вы вдруг вот попали в такой рай, да? А вот сейчас у тебя нормально? Где ты путешествуешь сейчас? Значит так, давным-давно ареал обитания песни расширился до всего мира. То есть некоторые в Австралии. То есть где наши люди живут, там и поешь песни. То есть вот я 4 раза в Америке был, 3 или 4 раза в Германии, в Австрии даже. Но там, правда, университетские такие дела. Там они как да, наши ездят даже в Мексику и в Австралию, я знаю. Ну да, я знаю людей таких. Ну это так, ну так живешь помаленьку. Иногда... Ну а по России бывают гастроли? Случаются сейчас вот у тебя? Не гастроли, не точными такими там вот. Ну вот Липецк сейчас был, там прекрасный, да. Есть. Ну, куда-то езжу. Но я больше пишу, так знаешь, вот как-то... То есть такая не очень активная все-таки жизнь. Обратил, в смысле, вот эта ситуация, когда аудитория сузилась, да, она заметно сузилась вообще? Это как-то мешает вообще существованию? Да мне как бы все равно, понимаешь, это называется «делаешь, что должно, и будь, что будет». То есть я бы, наверное, впал бы в какое-нибудь недоумение, если бы это случилось со мной лет 25 назад. Вдруг там вот было, а потом что-то не было. Не стало там, да? Вот. А нет, я уже на этом поезде еду и уже выйду только из него на конечный. Да. Вот. И, ну, еще в силу чего? Потому что вот я детские стихи читал там, да? Значит, существование само, оно не сугубо песенное. То есть стихи я больше пишу. Вот. И я тоже. Ну, вот в том-то и дело, ты это должен понимать. И публикуюсь именно не как автор песен, бард, то есть там это, а как поэт. То есть, собственно говоря, я написал статей на эту тучу, в том числе и в энциклопедию, кстати, вот такая «Ламанта плюс», детская энциклопедия, ну, для подростков, там, это моя статья. Но в конце концов я понял самой, что вот отличие песни и стихотворения. Что является цельностью? Если стихотворение – это целая цельность, вот, оно действительно не нуждается и даже сопротивляется вторжению музыки со стороны, то тогда это все-таки стихотворение. Есть великие стихотворения, которые не сопротивляются. «Выхожу один я на дорогу», да, например. Да, куча романсов есть, на Пушкина, да, а у Мирзаян с Бродским. Да, есть как бы, а есть, которые сопротивляются. В силу того, что стихотворение устроено само по себе музыкально. Рифма, аллитерация, ритм, диссонанс, ассонанс – это все музыкальная выразительность. Опять же, звукопись, да, не каждая звукопись стиха ляжет под выпивание. Именно. Да. То есть, если реализованы внутренние, в общем, это интуитивно понимаешь, то, что оно к произнесению, и то, что оно к… Вот мне кажется, что если в стихотворении есть воздух какой-то вот, ну, где могла бы разместиться мелодия, вот это называется песней. Да. То есть не потому, что там хуже или недостаток, а вот именно присутствие воздуха. Безусловно, можно так сказать. Но так вообще это вот это заметно. Каким образом бывает? Коржавин мне рассказывал, он где-то в конце 50-х или начале 60-х там тексты вдруг какие-то стихи нашел, говорит, мне уже очень понравилось такое Куджава. Говорит, вот очень нравится, но что-то не хватает, я не могу понять чего. А когда услышал впервые эти же тексты как песни, он понял, чего не хватало. То есть в них, не во всех акуджавских текстах, а именно вот этих вот там, ну, понимаем, о каких там, Смоленской дороге, там, Арбат и все прочее. Но вот, там именно есть вот эта пауза для
параллельного высказывания. Ну, то есть, если есть возможность распеть стих, Да. то это уже и есть песня. Андрюш, у нас опять осталось совсем немного времени. Так хорошо с тобой разговаривать, но все не бесконечно. А дай один перевод спою. Давай. Я кроме сочинений своих еще вот такой перевод. Это чилийская певица, поэт, автор песен. И в 70-м, по-моему, не стало. Виолетта Парра, «Граса Соловида». Она в Латинской Америке считается песней 20 века. Причем во всех странах испаноязычных. У нас она была неизвестна. Милая жизнь, спасибо. Днем говорю и ночью. Благо святое ибо видеть себя воочию. За листья с зеленой коровью, за рай земной с небесами, плывущими к изголовью под звездными парусами. Вспомню тебя с любовью, вдаль провожу глазами. Грассас алавида, так говорю я снова. Милая жизнь, спасибо, ты мне вручила слово, вложила негромкий голос, песню дала в дорогу и срезала словно колос на радость себе и Богу. И сердце, что раскололось, утешило понемногу. Жизнь, говорю, спасибо, всюду тебя услышу. Лестниц, ночные всхлипы, шорох дождя о крышу. Услышу навек, запомню, и шепот неуловимый, и днем в тишине огромной кузнечик неутомимый, и твой в глубине укромный голос всегда любимый. Милая жизнь, спасибо, сердце мое всей коровью бьется не от обиды, движется мир любовью, любовью одной, как прежде, музыкой сострадания, горю в худой одежде и ласточки трепетания, и молодость шлет в надежде вечером на свидание. Слава тебе, спасибо, ты мне дала так много, теплым дождем омыта пройденная дорога. Разлуки были потери, но ничто не пропало. Однажды себе не веря, во двор твой войду устало и постою у двери. Это не так уж мало. Милая жизнь, спасибо, слово еще не воля. Песня, ты вся открыта счастью, любви и боли. Гляжу тебе вслед с причала, парус пропал из вида, и уже без меня звучала Грассас алавида, Грассас алавида, Грассас алавида. Андрей Анпилов был сегодня у нас в гостях. Андрюша, огромное тебе спасибо. Ждем тебя всегда в арт-кафе «Господин Ветер». Спасибо, дорогой. Ну, спасибо и вам, дорогие друзья. Смотрите нас. Арт-кафе «Господин Ветер». До новых встреч.